Итак, мы начинаем. Ой, Вань, гляди! Анна Каренина на рельсах мертвая лежит. Вы прослушали краткое содержание великого произведения Льва Николаевича Толстого. Но мы, женщины 21 века, не согласны с такой позицией Льва Николаевича, известного своими странными выходками в семейной жизни. Итак, женский клуб представляет свой вариант развития событий. Анна Каренина. Жила семейной тихой жизнью. Балы, пиры, муж и семья. Но вдруг, как от удара молнии, изнемогаю я. Ах, Алексей, своей страстью ты для меня затмил весь мир. И я забыла честь и совесть, о мой кумир! Княгиня Долли. Ах, Анна! Здравствуй, дорогая! Ты выглядишь, ну просто класс! Эмилия, ну где ты? Ко мне пришла цыганка злая. Иди сюда, нам погадает в сей же час. Девочка моя, ну что такое? Ой, на, много мыслей на уме. Руку дай сюда скорее, погадать тебе сумею. Бал в казенном, вижу, доме. Офицер там на приеме. Лошадь, скачки, перелом. Муж обидится потом. Я маленькая лошадка, и до военных я папка. И хоть люблю возить свою ношу, однажды я ее сброшу. Аншлаг на ипподроме будет, там соберутся злые люди. Ты выпей валерьянки, Анна, то получишь как-то странно. Но ты с этого момента сломается жизнь твоя, страдания и лишения тебе предрекаю я. Нет предела моим страданиям, я уже дошла до предела. Тебя чувствую полной дрянью. Суицидная мысль одолела. Анна, брось, отложи решение. Мы с тобой в фитнес-центр сгоняем. Ага, вот. Там бассейн есть, финская баня, а потом в ресторан погуляем. Ой, девчонки, я тоже с вами. Надо карму себе подправить. Предсказания силы тянут, если ауру не добавить. Да. Чего-то и расписание РЖД поменяла в корне. Поезда отменили нафиг в нашем городе железнодорожном. Да такой дурацкой погоде лошадя понадежнее дамы. Не надейтесь на желдороги. Пользуйтесь портабельными кибитками российского Япа. А теперь часть вторая. Песня про жалкую женскую долю. Нет, не про жалкую, а про грустную женскую долю. Так, грустная женская доля от Анны К. Ну давай уже, да. Так я
пою. Ах ты женская долюшка, доля, погремушка в полоску матрас. В 19 веке юдоля, в 21 так полный отказ. Ах ты женская долюшка, доля, погремушка в полоску матрас. В 19 веке юдоля, в 21 так полный отказ. Нам история ужас как страшно, нам писатели жуткая жуть. Разгораются женские страсти, по страницу перевернуть. Давай! Клеопатра себя отравила, была тяпнута страшной змеей, а Офелия в пруд сиганула, Гамлет плакал за ней, ой-ой-ой! Катерина сутился и Волга, все свекровушки наперекор. А Каренина Анна решила, что под поясом свой позор. На писателей нету управы, ходят женщин на рельсы кладут. Но сегодня свободные нравы нам, девчонки, пропасть не дадут. Часть вторая. Женский клуб не решился бросить Анну под паровоз. Часть вторая. Мужской клуб. Смотрите, это канделябр. А я Каренин, муж ее. О, где ты? Где ты, Донна Анна? Ой-ой-ой! О, Алексей, какая встреча! Опять ты грохнулся с коня. То был не конь, то была лошадь. Первый раз уж спотыкнулся. Но, может, лошадь поменять? Да ладно, все случайно вышло опять. Моя жена к тебе бросалась. Как это нужно понимать? Вчера она меня любила. Опять? Да, люблю я Донну Анну. Слышишь это, командор? Фу, из Пушкина признание из пену вышел, по-моему, перебор. Тебя я грохну канделябром. Не торопись. Ответ получишь костылем. Она тогда тобой станет потом. Эй, месье, не время драться. Я довел свой паровоз. Город железнодорожный. Путь лежит моих колес. Ай, на-на-на-на-на-на, деньги очень нужны мне, руки дайте мне скорее, погадать вам всем сумею. Сонные желтые огни, и хриплю я люто. По времени По времени от поезд рвать, Анюта.
читать, лежа на диване. Летом праздник отмечать, дело святое. И налейте коньяку, чтоб было в покое. Занялась учебой бы, лень преодолела. Сделай в комнате ремонт, дело, делай, дело. В связи с погодными условиями электропоезда до станции железнодорожной отменены. Агрегаторы такси подняли цену. И цену поездки в 2 раза. Сидите, граждане, дома. Не искушайте судьбу. Ах, где ты, Донна Анна? Сидишь на станции одна. Скорее нужно мне выпить вина. На костылях? Уж не смогу я балы сегодня посещать. Посплю, пожалуй, на диване. Опять? Все, поезд мой на приколе. Пойду я праздник отмечать. Всем РЖД подарок сделаю. Опять. Ну что, видимо, нужно совместить усилия клубов. Итак, любовь, морковь, судьба, борьба, трудиться должна девица. Ну и, как говорится, Пировку состав отправится, вагончик тронется, перрон останется. По расписанию пуская дым трубой. Быстрее, Аннушка, быстрее, Аннушка, быстрее, Аннушка. Давай, дружина, справится с тобой. Где же классик написал трагедию, на свет своей жизни дал энциклопедию. Он дикие мечты банальные. Скорее, Аннушка, давай же, Аннушка, бросайся, Аннушка. Говори уже слова финальные. Господи, прости за все! Тупорылая! Куда прешь по поезд? Тьфу! Не получилось ничего. Опять. ну точно, опять ничего не получилось. Давайте уже финалочку. Чтобы нервы были крепче, и здоровое тело и душа. Валерьянку ты, дружище, валерьянка очень хороша. А что муж не заржавел, читай классиков, и поэтов знай, и прозаиков. Один лучших голливудских ужастиков, кругозор свой расширяй. Вперед, ура, ура, ура!